Всем привет! Вы на канале Кейтко, с вами Катя. Как вы могли заметить, я сегодня на белом фоне. Это не просто так, потому что сегодня видео про декор. Мы сегодня будем с вами делать одну очень интересную штучку. Я буду сегодня делать камин. Я давно хотела сделать себе камин, и вот как раз под Новый год я решила, и мы с вами сегодня сделаем камин. Поехали! Сперва расчистим место для новогоднего декора. Я снимаю все свои вертушки, и остается белая стена, которую нам с вами предстоит заполнить. Далее по этому чертежу я буду изготавливать свой миленький каминчик. Для него нам понадобится плотный картон, за который я говорю спасибо моей подруге Жене. Без ее помощи у меня бы ничего не вышло. Далее намечаем размеры камина, они указаны в чертеже. Не забываем и про боковые стенки. И оставляем немножечко места, чтобы можно было потом склеить нашу коробочку. После того, как основа нарисована, я ее вырезаю. Небольшое замечание: чтобы не испортить пол или ковер, подложите ненужную дощечку. После того, как я вырезала основу, я складываю все сгибы, чтобы у нас получилась коробка. И склеиваю клеем. У меня клей ПВА, а вы можете взять любой другой клей, который вам нравится. После того, как клей высох, я заполняю середину. Это будет как раз отверстие у нашего камина. Я решила приклеить плинтуса для большей прочности, так как я буду ставить наверх свечки, игрушки или другие украшения. После этого я приклеиваю внутренние боковины к внешним. Это тоже придаст прочность конструкции, и она не будет проминаться под тяжестью. Далее я вырезаю полосы по размеру внутренних стенок, чтобы закрыть все неровности. Клею я их на двухсторонний скотч. Остались небольшие штришки. Я покрываю всю основу белой грунтовкой и оставляю высыхать. Катя там что-то делает. Соня! Ты че меня снимаешь? Чего? Пока основа сохнет, я вырезала оставшиеся части камина, которые осталось склеить и покрыть краской. Как только все детали высохли, собираем их вместе. Я начала с нижней части, смазываю ее жидкими гвоздями и плотно прижимаю вторую часть. Также поступаю и с верхней. Не забудьте, что у нас маленькие части шире и длиннее основной. Вымеряем по 5 см от краев и приклеиваем посередине. Вот и все, наш камин готов. Надеюсь, вам понравилось. Я очень много сил и энергии затратила на создание такого большого проекта. Для меня это впервые. Поэтому ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И всех люблю. Пока!